Слухаем Люкс-ФМ. Розважальный радио Номер один. Насколько они косплеют, извините за этот термин, своих нацистских предшественников? Ну вот прям на удивление. Залетели и что они делают? Они угоняют мирных жителей в рабство. Грабеж? Мародерство, насилие. І угон мирних жителів в рабство. О, ну нарешті. А я то думала, ну що ж ЗСУ роблять на Курщині. Хлопці, майте совість, поділіться. Але якщо серйозно, то я бачу, що на болотах геть розгублені, і досі не знають, як коментувати наступ сил оборони України. Тож тепер там у хід пішли методички десятирічної давності. Бо про два раба і клаптик землі для українців розповідали ще у 2014 році на Пірвом каналі. Тоже задавали вопроси місцеві жителі: ну зачем, почому ви за що ви воюєте? Нам пообіцяли клаптик землі і два раба. І піщіну частки землі з рабами, о которых ще Гітлер говорив німецьким солдатам, і фашистська символіка на касках красноречіво указують, чимі послідими вважають бовіки, так називаємо нацгвардії. Тоді у 14-му пропагандисти першого каналу абсолютно бездоказово асоціювали українців із фашистами. Повернулися до цих фейків вони і зараз. А знаєте для чого щоб одразу закласти у голову своїй невибагливій аудиторії негативне ставлення до зсу Кадри з ефіру італійського державного телеканалу Rai News 24». кореспондент Міла общається з висушником на голові якого кепка з нагромадженням нацистських символів. Ось вот дві руни зік, тобто емблема сес. Тут изображенный профиль «Орел», государственный символ нацистской Германии, рядом вручавшийся солдатам и офицерам Третьего рейха орден Железного Креста со свастикой. А это похожий на знак первой танковой дивизии СС «Лейбштандарт» Адольф Гитлер. Изначально элитное подразделение было создано на базе личной охраны фюрера Третьего рейха. Ну и продолжение другой, выпиющей абсолютной истории. Недалеко от въезда в Суджи украинский боевик с эсэсовской Символіки в каски не здівався над заблудівшимся по А німецьким его русской свиньєю отправлял пить водку, изображая немецкий акцент. Да, історії про міфічних українських нацистів прогресують з фантастики у повний фарс. У цій брехні вже не вірять навіть самі росіяни. Бо ось, наприклад, подивіться, як жителька Суджі зустрічає нацистів із ЗСУ, які привезли їй гуманітарку. Сушонки. Поді я тут поділюся з людьми. Так, да, щоб я ми всім не розвозили, просто віддайте там, Давайте. кому треба. Ні, це все вам. Це все вам. Поділитесь. Ви ж тут на вулиці знаєте, хто і що не знає. Дякую, дякую. Зараз я бабу Галю позову, щоб ви це зробили. Подождіть, Почекайте, хлопчики, почекайте мої рідні. Ой, Господи. Ой, дай Бог вас Хай вас Боженька да Меня все вы... нормально. Вас да береже. все хорошо, успокойтесь. Все нормально. Все нормально. Таких кадров на российскому зомбоящику никогда не покажут. Так само, как и вот таких. Люди, поверьте, то, что говорят по телевизору, это неправда. Там все одна ложь. Никто, никто, просто никто. Администрация сбежала, полиция сбежала, пожарные сбежали, все сбежали, никого не предупредили. Все сидят по подвалам. Все рухнуло, все, все сметено. Там просто кошмар творится, понимаете. То, что показываю по телевизору, вообще не верите, там просто ничего нет, суд же, просто ничего нет. Но же российские фейкометы снова скажут зомбоглядачам, что это все украинская постановка что особисто Соловьево побывал на Курщине и такой паника, он там не побачив. Я несколько часов назад вернулся из Подкурска, было расположение 810-й. Еще кое-где поездил, поговорил с людьми, в том числе и с большими погонами, которые занимаются, и с ребятами, которые на земле чистят. Поговорил и с курянами, также и с пленными. Я в конце покажу об этом фильм. Вот что я могу сказать. Во-первых, всем надо немножко успокоиться. Вот так вот, если говорить серьезно. Потому что та информационная паника, которую на Западе оценили тем, что у ряда военблогеров российских наступил апоплектический удар, видно, что интеллигентные люди Чехова читали, цитируя телеграм-канал Владимира Владимировича Корнилова, который обратил на это внимание. Вот давайте поймем, что на самом деле происходит. Да, это очень болезненно. Да, это вскрыло многие проблемы. И очень важно не отмахиваться, но понять, что происходит. Народ наш красавец. То, как сейчас организовалось гражданское общество в том же Курске, как едут на передовую, забирают, вывозят стариков и детей. Вот наш верховный главнокомандующий Владимир Владимирович Путин никогда не поддается эмоциям и давлению. И напомню, что каждый раз, когда ставить задачу прежде всего, зачем сохранення жизни людей і виполнення бойової задачі не к какої-то даті. Та дам ваш президент взагалі не подається емоціям, бо, поки зсу продовжують просуватися на Курщині, Путін як ні в чому не бувало, нюхає яблука і розглядає цукерки, зовсім не думаючи при цьому про трьох тисяч російських солдатів, які можуть опинитися в оточенні. Путин сейчас в Кабардино-Балкарии. Президент приехал в село Герменчук, чтобы посетить садоводческое хозяйство. В сопровождении главы региона Кокова Полпреда в Северокавказском федеральном округе Чайки и министра сельского хозяйства Лут президент звучил урожай в июне. Путин интересовался, не останется ли России без яблок из-за заморозков. Ну и сегодня лично проверил, сколько их собирают в стране. Президенту показали і яблуки і яблучну пастилу без сахара. Путін сказав, що ці канфети куди лучше для дітей, чем жвачка. Ось бачите, як же Путін приймається чи не залишиться Росія без яблук. А те, що якісь громадяни РФ залишилися без домівок, його зовсім не хвилює. Він, до речі, у розпал курської операції ще й Азербайджан відвідав. Подивіться, як йому весело було. Ну, мы видим, что все, по крайней мере, продекларированные цели курской авантюры остались нереализованными. Нам что говорить, для чего объясняли, эта авантюра потребовалась? Во-первых, для того, чтобы укрепить позиции Украины на потенциальных переговорах. Достаточно жестко заявлено, что до тех пор, пока украинские войска находятся на российской территории, ни о каких переговорах не может быть и речи. Во-вторых, нам говорили о том, что это сделано для того, чтобы мы начали в спешном порядке перебрасывать войска с Донбасса и тем самым прекратили наступление на Донбассе. Оно успешно развивается и продолжается. Нам говорили о том, что это делается для дестабилизации ситуации в России. Мы видим, что количество желающих служить по контракту только возросло за эти дни. Що государство наше работает спокійно, президент активно продолжает діяльність, в тому числі международную. А Сили оборони України продовжують свою роботу і доволі успішно. Бо, за даними головнокомандувача ЗСУ, сирського під контролем України вже понад 1200 квадратних кілометрів території Росії. Запад іскренні вважає, що це гігантський успіх України. Чому? А потому что он не может считать иначе, потому что за этой операцией он стоит впрямую. Такое количество военной техники, предоставленной всеми странами, подонками, поддерживающими нацистский режим, я не видел нигде. Наколотили этой техники столько, что вот мы ходили с ребятами, смотрели, ну, чтобы на одном относительно небольшом участке земли было там 8 коробочек размотанных и дороты солдат, при этом, ну, надо понимать, война В реалі Це не зовсім те, що показують в кіно. До речі, аналітик Більтрьопки припускає, що три тисячі російських окупантів можуть опинитися у оточенні наших сил. Бо від 16 серпня воїни ЗСУ знищили три мости через річку Сейм на півночі Глушківського району Курщини, і це стало сильним ударом по логістиці значного угруповання російських військ, які залишаються між річкою та українським кордоном. Але на ростове и далі все по плану. Бандеровцы бьют по мостам в Курской области. В пятницу был нанесен удар по мосту через реку Сейм в Лужковском районе. Вот вчера появилась информация об ударе по еще одному мосту через эту же реку. Сегодня появилась информация, что ударом ВСУ поврежден, разрушен, по крайней мере, частично разрушен. И третий мост в этом районе. К нашей великой радости, наши подразделения среагировали руководство. Значит, непосредственно этого сектора очень хорошо среагировала э, и организовала, значит, э, и, и водные переправы, и на некоторых участках. Но ну, в принципе э, я скажу так: э, организовала ту работу, которую, в принципе, оно должно было организовать. И э, в этом свете вот некоторые вот, опять же, я вижу в интернете. Когда начинают кричать, вот цепсо разгоняет какую-то тему, а жители нашей страны подхватывают ее и начинают голосить во все горло о том, что вот все потеряно. То есть... То, что подорван какой-то мост, не говорит еще ни о чем. Мы можем в любое время перекинуть и понтонный мост, и есть у нас множество, как говорится, катеров, другое-другое для того, чтобы ребятам помогать. Мосты они рвут для того, чтобы создать какой-то плацдарм. Для того, чтобы создать плацдарм на том берегу, закрепиться и, может быть, подготовить еще какой-то прорыв. Но дані, що наші вас переправи з той ж швидкістю, з котрені розрушно розрушає ці мости. Так ми і ці понтонні переправи розрушаємо, бо ось одна, а можливо вже і не одна з понтонних переправ, збудованих російськими загарбниками, раптово зникла. Це підтверджують супутникові знімки. А ще на них видно, що за 500 метрів від місця, де знаходилася переправа, утворилася хмара диму. Цікаво від чого. И кистные видоми силы помогают. Вот это э, курская авантюра, а это авантюра от э, отчаяния, ведь ни одна из э, воображаемых целей, она не выполнена. Сейчас режим КТО действует, придется отлавливать эти э, ДРГ и по лесам, и по болотам, плюс э, уничтожать подходящие резервы, которые подходят из, э, из Сумской области. Создавать э, зону безопасности будем мы. Буферную зону, а не украинцы, так же, как мы это делаем сейчас в Харьковской области. То есть я думаю, что, конечно, в барабаны бить рано, еще пройдет какое-то количество времени. Не буду говорить сколько, но естественно эти украинские войска будут вытеснены, ничего у них там. Особи не вийде. До речі, витісніть ВСУ з Курської області, Путін наказав до 1 жовтня. Втім, знімати сили з ключових ділянок на Донбасі, Фюрер заборонив. Перш за все, йдеться про Покровський та турецький напрямки, де окупанти зараз активно наступають. Росіяни намагаються спрямувати до Курщини мікс підрозділів майже з усіх напрямків. Ну або ж строковиків. По поводу срочників. Це перша війна, якою ми воюємо. не используя срочников на линии фронта. Сейчас, к сожалению, фронт пришел на нашу землю, и срочники первыми встретили бой. Я видел несколько ребят, которые вышли из окружения. Они герои. И они должны быть награждены. Мне кажется, что необходимо также пересмотреть отношение выплат. Надо пересмотреть отношение к вручению удостоверения участников боевых действий. Теперь надо понять, нет нигде ни одной точки, где можно расслабиться. Это просто выводы, которые надо сделать. И обращаюсь к тем мужикам, которые чувствуют и все понимают. Ребята, время пришло. Подписывайте контракт, возвращайте строй. Время защищать Родину. За Курск надо отомстить. Ти вмирати за родину закликає строковиків і командир чеченського спецназу Ахмат Аптія Лаудінов. навіть обіцяє їм квиток до раю у разі смерті. Дорогі друзі, ви знаєте, е, от я в останній період наблюдаю таку картину скліпив сплески по поводу того, що срочники вообще не повинні воювати і взагалі, чому не даже знаходяться навіть в Курській області. Ну, на этот вопрос я бы ответил так. Друзья, а если ваши дети, 18-летние, уже находящиеся в Министерстве обороны, они являются служащими, не должны защищать свое отечество даже тогда, когда на него накал, напал противник, и когда он находится на нашей территории, у меня вообще встает к вам один вопрос. А зачем вы и ваши дети нужны этой стране? Для меня это очень странно, когда вы задаете такое количество вопросов по этому поводу. Как так может быть? Я реально вас не понимаю. Да, я понимаю, если вы говорите, что вот там у вас контракты, у нас у наших детей там зарплаты там маленькие, там еще что-то. Они могут запросто подписать контракт. Не умрет никто, кому не суждено умереть. Но если ты умрешь, защищая своего отечества, Свою віру в Бога. Ти попадеш в рай. А що може бути лучше для человека, чем рай на путі всьогошнього, намагаючись стримати наступ зсу, російський диктатор вкотре порушив свої обіцянки. Він неодноразово стверджував, що строковиків на війну не відправлятимуть. Тож ймовірно, скоро й загальну мобілізацію оголосять. Принаймні про це говорять на Ростебе. Дело в том, что любая масштабная операция требует большого количества военнослужащих. У России есть деньги, ВПК, оружие, союзники, но нужно очень большое количество солдат, чтобы купировать любой прорыв. В этот прорыв пошло сколько там? 10-12 тысяч человек. Нужны профессиональные военнослужащие в большом количестве. А где их брать? И нас все время подталкивают к мобилизации. А еще сейчас очень интересно спостерегать, как у в, в Кремля изменяются тезы от «да что их там побеждать?» до «не нужно их недооценивать». Теперь они все, как один, рассказывают про те, что и зброя у украинцев есть, и силы, и мотивация. А Захід продолжает поддержку. Когда мы в западных СМИ читаем приятные для нас заголовки, либо материалы о том, что Украина ослабла, у нее проблемы, поставок нового оружия не будет, Германия не даст, Штаты не дадут разрешения на дальнобойные удары, вот любые такие материалы мы должны изначально рассматривать как элементы стратегической дезинформации России. Совершенно верно. Очень важно а, изменить такой, как бы я назвал, инерционный сценарий реагирования на те или иные действия ВСУ. Потому что а, в ближайшей перспективе дальние ракетные удары новейшим американским и европейским оружием по целям в глубине территории России. Если посмотреть, чем сейчас, помимо операции в Курске, занимается ВСУ, ну там мы их выдавливаем, мы будем рассчитывать, что ситуация уже стабилизировалась, а дальше последуют и соответствующие а, оперативные результаты. ВСУ бьет по каким объектам в России? Это аэродромы, это топливные базы, это... Мосты, инфраструктура. О, ведь российский пропагандист подтвердил, что Украина бьет вынятково по военных целях. Совершенно очевидные задачи, которые стоят перед нами: массированный удар по ключевым объектам инфраструктуры Украины, в первую очередь энергетический. Поэтому задача номер один: готовить и реализовать сценарий масштабных ракетных ударов по энергоструктуре Украины. Нам очень важно лишить режим Зеленского возможности организованного военного сопротивления. Сделать это можно очень быстро. Отключить Зеленского от электричества. Выключим штепсель, и этот кровавый карлик просто сдуется. Ну а еще один доказ того, что мы воюем с террористами. Нам потребен захист неба. Нам потребна далекобийная зброя, чтобы их сдолать. США заговорили о передаче дальнобойных крылатых ракет JASSM для применения истребителями F-16. Просто для понимания. Модернизированная версия этой ракеты способна поражать цели на дальность до тысячи километров. То есть способна бить по Москве. Политико пишет, что Байден открыт к передаче этих дальнобойных ракет. Пентагон уже работает над решением, которое позволит Украине запускать ракеты с ее истребителями. Понятно, что момента передачи может произойти не прямо сейчас, но опыт нам демонстрирует все, что обсуждается в США, в итоге оказывается у ВСУ. Как только эти ракеты передадут, Вашингтон снимет запрет на любые ограничения на удары по нашей земле. То есть перед нами еще один шаг за красную линию. Мы этот алгоритм с постепенным э, разрешением на те или иные действия или постепенным э, разрешением на поставки тех или иных видов вооружений наблюдаем уже два с половиной года, ага. и он происходит практически вот это одинаковый трафарет такой одинаковый: сначала Украина что-то запрашивает, а европейцы отвечают нет или наверное нет или возможно нет или не сейчас или может быть позже, и американцы также отвечают А потом эта позиція меняется на ну давайте посмотрим, ми подумаємо, обсудим, решим», А потім меняется на «нет, ми все таки поставимо. А потім меняется на все, вже поставили». Росіяни нас бояться, і як сказав президент Зеленський, реальний успіх наших воїнів говорить сам за себе. Активні захисні дії по той бік кордону і нездатність Путіна вберегти свою територію від таких наших дій є дуже красномовними. І чим більш сміливими будуть рішення партнерів, тим менше може зробити Путін. Тож не піддавайтеся ворожій пропаганді, дотримуйтеся інформаційної гігієни та довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. З вами була Анастасія Нріцина. Побачимось.